Идет дождь. Сегодня 14 июня. Добрый вечер всем. Вот такой вот сильный дождь. Даже гром был, гроза. Погода, похоже, изменяется. Будет, наверное, прохладнее уже. У каждого дождя своя музыка. Небо все заволокло. Деревьям дождик нужен. Кто же их еще польет-то? Все так разумно в природе. Солнышко греет, дождик поливает. Все заросло. Хорошо, такая зелень между домами. Рябинка уже отцвела. Скоро жасмин будет цвести. У нас куст большой жасмин. Природа омывается. Доброго вечера.